вами снова я, 2часть. Буду показывать, как разводить костер и как складывать дрова. Будем мы разводить костер с помощью колодца. Почему колодец? Хотя его долго собирают, за минуту-две. Вот. Зато он разгорается очень быстро. Там хоть всякое вещество, ну, пиротехника. Да. Все показываю. Откладываем сначала так. Большие внизу. Любого размера, даже хотя бы маленький. Все, я закончил колодец. Сейчас пойду за смолой. Так, вот я нашел дерево с смолой. Так, будем сейчас набирать смолу. Карман положил. Вот смола, впитанная в кору дерева. Вот, вот, покажи им. О, кусок шины резинки, вот видите? Увеличь. Кто-то оставил. Так, ну все, мы смолу набрали. Теперь пойдем в лайки. Сейчас будем их укладывать туда, внутрь. Для чего это делается? Чтобы костер снизу тоже горел. Смолу укладывают по разным сторонам. Опа. Раз, два и три. Да. Теперь будем суп бумаги. Сначала делаем стружку. Поближе можно. Вот, маленькая стружка у нас. И так натираем, натираем. Томатно.
Так, вот, я уже все сделал, теперь остается попытка. Так. Тихо. Сейчас все будет. Ну, быстрее чернее. Так. Сейчас. Ну, быстрее обгорится, блин. Да не. Еще. Вот, пошел. Пошел огонь. Наконец-то. Думаю, что Это в таких, если ситуациях, в настоящих случаях, главное не беспокоиться, не паниковать. Когда ты психуешь, у тебя ничего не выходит. Ну, понятно же. Фу, разгорелся. Смола. Смола. Все. Может, еще веточка? Да, еще. Лучше по бокам, мне кажется. Сейчас будет. О. Запах пошел приятно. Так. Вау. Нормально. Пойдем, это, березовую кору. На паузу ставить? Да не надо. Наверное. Сейчас березовую кору. Давай сюда проходи. Будем снимать. Так, вот березовая кора. Кора быстро горит, как бензин. Для поддержания костра она нам сегодня сойдет. Вот еще свет.